Помнится хорошо, что стали Вот нам надо было на английский идти на занятия в пятую школу 10 часам. Я не знаю, минут 15 еще бы. Мы бы оказались вот где-то здесь. Вот с двумя детьми он еще в коляске был. Не знаю, были бы мы вообще-то живы или нет. Маленький начал кричать, может быть, не плакал. Он просто увидел, как старшая сестра реагирует, что плачет, кричит. Но она уже все понимала до этого. Потому что до этого как бы стреляли где-то. это... Я уже как взрослая ну, обманываю, как бы смысла Мы живем тут рядышком, мы с супругом были дома, и вот началось вот этот обстрел, падали на кухне в стекла. Потом выбежали на лоджию, нам с лоджией видно рынок, видим, что все горит. Муж сразу побежал сюда, я, конечно, осталась дома. Когда бежал, кто куда разбегался, прибежал, вот здесь мужчину нас убило. Сначала вообще боковым зрением только смотрела, но боялась. И только солдаты подходят, я говорю, ребят, они открывают это 200, Мы сейчас только трехсотых собираем по району. Потом, я же говорю, милиция приехала, начали описывать. А вы его знаете? Я не знаю. Ну, как оказалось, мужчине 45 лет. По тревозе был поднят весь особовый склад. Негайно прибыли на место все керевники подразделений. Прибыли начальник главного управления Вячеслав Васильевич Броскин, прибыл генеральный директор Зиченко Юрий Анатольевич. Был вопрос, что надо для того, чтобы правильно все организовать и чем помочь. То есть, и мы обращались, нам помогали. Почав работу оперативный штаб, в который входили все подразделы. Также входили подразделы Национальной гвардии, МЧС, керівники міста. Связь тогда не работала, возле ГОМа мы ориентировались, координировали друг друга действия полиция обеспечивала общественный порядок и сообщала или нам, или мы полиции, что происходит в каждом отдельном участке. Целодобово несли службу біля 300 працівників полиции. Основными заданиями было негайно надати допомогу громадянам. Среди служб, которые прибыли, хаоса не было. С друг с другом координировали четко каждый шаг. И вот такого, что кто-то кого-то не понимал, такого не было. А когда на месте работали Полиция, спасатели, медики, АЗОВ это внушало жителям Восточного какую-то надежду, что они не брошенные, подразделения здесь работают, значит все будет нормально. Патрулировали ребята здесь, и потом на следующий день мы собирали компьютерный магазин. Постоянно ребята патрулировали, чтобы не было ни мародерства, ничего. За весь час відновлюваних рубит, не было ни одного факта мародерства, а также не допущено факта скоєння криминальных правопорушений на территории микрорайона Схильный. Когда мы развернули во дворе церкви пункт обогревали сборный пункт и дежурили спецподразделения МВД, ночью всю ночь дежурили, спасатели наши дежурили, жители города подходили, и никто из них не боялся, что вот открытые там квартиры, там дома и все остальное, что будет мародерство никто не допустил. Жители приходили к нам в палатку, пили чай, э беседовали. Такая обстановка была. Наверное, когда же, когда вот мы смотрели фильмы про войну, мы еще, да, ой, война страшна, но теперь, когда я смотрю, я знаю, что такое ограды, мы уже тут, ну, я считаю, мы такой район у нас очень близко, мы уже даже знаем, что стреляют грады, минометы от нас к нам прилеты. У меня до сих пор мелочная, только стреляют, сразу трусить, мне надо сразу бежать домой в перегородку садиться. Я думаю, что не дай бог, чтобы это никого не коснулось.